Всем привет. Тедди, нельзя. Блин, опять с лужи пытался напиться. У нас вчера такой вечером, уже ближе к ночи, шквальный ветер поднялся. Но ветки там ломал, блин. Короче, жена говорит, рвало и металло. Но я сам лично не наблюдал это, потому что я вчера вечером уже на работе был. Вот, и где-то в 12 часов я шел на перерыв, посмотрел в окно, вроде, там кусты немного мотыляло. Думаю, ничего такого страшного-то и нету. Вот. Но зато сегодня пришли мы с Тедди в лес. И тут мы наблюдаем прям действительно рвало и металло. Горы веток обломанных валяется. Деревья сломанные напополам. Деревья вырванные с корнем. Короче, тут творится такое, как будто кто-то прям какой-то великанище по лесу такой прошел. Рукой там все это ногой попинал, рукой раскидал. По веткам вот так вот пальцами, как граблями прошел, все поскидывал, блин. Короче, в лесу тут такой бардак творится. Вот. А самое интересное то, что этот шквальный ветер обещали вчера еще в обед он должен был быть. Он должен был быть в обед, но я об этом ничего не знал. Хотя обычно мне на браслет приходят уведомления, вот эти вот все желтые предупреждения, как они называются. О, сосна валяется. О, дерево поломанное. Прикольно так лежит, как осьминог какой-то. Но это, по-моему, давно поломанное, потому что вон оно уже и листьями присыпано. А сосна вот это свеженькая. А там, видимо... Блин, я его почему не замечал раньше-то? Такое прикольное дерево, как осьминог. Тоже, хотя проходили раньше. Не обращал внимания. Ну и вот. Короче, почему-то я не получил никаких предупреждений вчера. И абсолютно вообще не подозревал ни о каком урагане, ни о каком шквальном ветре. И мы с Федором пошли. Зашли мы в ТТС. Ну, телеканал местный. После, я же вам рассказывал, что мы заходили к ним как-то в гости. Ну и вот после этого они мне позвонили и предложили мне подработку. Ну, то есть иногда, когда там вдруг кому-то надо будет куда-то уехать или еще что-то в этом роде. Ну, короче, когда надо будет кого-то заменить, то они будут звонить мне, договариваться. Ну, мы с ними авторский договор заключим, все дела. То есть это все будет на возмездной основе. Не за спасибо, конечно. О, прикольно. Бабам. Доломали в конец эту табличку, на которой было написано, что тут конюшня рядом находится. Ее кто-то ломал, тут еще сверху эта сосна свалилась. Ну, не такая прям большая сосна, но табличку прям примяла. Ну, так вот. Короче, предложили они мне подработку, и я вчера пошел с ними поговорить надо было. Ну, все это договориться. И взял Тедди, думаю, ну, что, заодно и прогуляемся. Вот. Поговорили. Мы с Тедькой вышли, и, ну, там, как бы, маршрут. Думаю, куда оттуда пойти? Пойдем к озеру. Пойдем к озеру, посмотрим, что там творится. Короче, по той стороне погуляем в лесу. Пошли и заблудились. Заблудились мы, короче, возле этого озера. И потом пришел домой. Жене говорю, прикинь, говорю, мы заблудились. Она говорит, в смысле заблудились? Где заблудились? Я говорю, ну, возле озера. Она говорит, какого озера? Я говорю, ну, нашего озера. Она говорит, это которое в городе, что ли?
Я говорю, ну да. Говорит, как можно было заблудиться возле озера, которое в городе? Говорит, вы что, обалдели, что ли? Я говорю, ну вот так вот можно было заблудиться возле озера, которое в городе. Думали, что идем в город, а потом что-то я решил довериться Федьке. Думаю, а пускай Тедди проложит маршрут. Что-то, мне кажется, он что-то интересное нашел. Пошел за ним, и вот он. Блин, казалось вообще, что мы совсем чуть-чуть отклонились в сторону, но в итоге мы прошлялись довольно долго. Но если бы я знал, что обещали ураган, этот шквальный ветер на то время, мы бы, конечно, с Федором никуда не поперлись. Мы бы, может быть, даже и не пошли разговаривать насчет подработки. По телефону бы все решили. Но нет, мы об этом ничего не знали, и мы пошли. Пошли искать себе приключений на Федькин хвост. Вот. Ну, короче, что я вам про это все рассказываю? Я вчера включал камеру, пока мы там болтались. Ходили туда-сюда. Ну и предлагаю вам самим посмотреть, как это, что было. Не забыл. Хотел еще что рассказать-то. Потом уже я когда пришел домой и посмотрел этот весь маршрут, где мы шарахались с Тедди. Посмотрел и обалдел, насколько нас все-таки занесло-то. Хотя казалось, что вообще отошли чуть-чуть. Вот. А потом на работе я рассказал коллеге, где нас носило. И он говорит, что вот там, где вы были, там надо было чуть-чуть пройти еще правее. Ну, там болото. Он говорит, не знаю, сейчас оно есть или нет. Может быть, там его и сейчас и нету. И, может быть, там сейчас можно легко пройти. Вот. Но, по идее, там должна быть дорога. Ну, не дорога, а такая, как бы тропа, короче. Нормальная такая. Прохоженная. И вот по этой тропе можно пройти. Там совсем рядом от того места, где мы были, там есть такой клевый полуостров. Клевый полуостров, и на нем такая как бы возвышенность. Что-то типа холма. Он назвал это горой. Ну, как бы, блин, какая тут гора может быть? Ну, холм, короче, холмик. Блин, освещение меняется каждую минуту. Немного поправил экспозицию, поэтому прерывался. Так вот, с этой горы, так называемой, которая на полуострове, он говорит, что открывается клевый вид на город. Вот. Так вот, теперь у нас с Федькой, он же Тедди, появилась цель, куда мы можем прогуляться. Вот. Примерно я знаю, как туда теперь пройти. Там, когда мы туда шли, был ручей. И я хотел пройти, но как бы не получилось. Ну, вы там увидите это все. Вот. А потом, когда мы шли обратно от озера, Тедди нашел проход. И мы перешли через этот ручей. Вот. И на выходные, если погода не испортится, не будет там опять какого-нибудь шквального ветра, не будет никаких ураганов, метелей, землетрясений, цунами. В общем, если будет нормальная погода, то мы с Тедди хотим туда прогуляться. Хочу посмотреть на эту гору, которая на полуострове. Прикиньте, какие тут, блин, вещи под боком вообще находятся. Полуостров, гора. Блин, может там еще и вулкан есть. Вот. Короче, мы хотим туда прогуляться и посмотреть, что же там за такой удивительно красивый вид на город. Вот. Ну все, а теперь я все-таки предлагаю посмотреть вам, как мы вчера прогулялись. Тедди! Тедди, пойдем. Сегодня мы в сторону озера вышли. По этим тропинкам редко мы ходим. Тедьке тут все интересно. Прям каждый куст готов обнюхивать, что-то все искать. Радостный такой бегает.
но при этом, когда далеко убегает, блин, боится потеряться. Убежит на несколько, там, не знаю, секунд меня не видит и уже обратно несется, ищет меня, где я. А я, бывает, отойду куда-нибудь в сторону, а он ищет там, где я последний раз находился. Как дрон. Возвращается на место, откуда взлетел. А меня там уже нет, и у него сразу такое расстройство какое-то, что-то растерянность. Где, что? Ну, так я-то его вижу, и голосом его раз окликну, он сразу на голос бежит. Ёлки-моталки тут всякие. О, как темно. Надо выбираться куда-нибудь на свет. В такой темноте не пойдет снимать, конечно. Что-то мы с Тедькой в какое-то болото забрались. Шли к озеру, а забрались в какое-то болото. Ну, Тедди ничего, так бодренько, он впереди бежит. Сперва что-то такой замялся. А потом увидел, что не так уж тут и для него и страшно. Все равно босиком бегает. О, вот и пришли мы, похоже. Дальше не пройдем. Дальше даже Федор не пройдет. Тедди, не лезь туда. Эй! Нельзя! Тедди! Иди сюда! Блин, и даже в этих вот зарослях и болоте видно, что человек шарился. Что-то унюхал наш Собакин. Так прям стремительно к озеру убежал. На то, что я его зову, вообще никак не реагировать. Что-то унюхал, какой-то след взял. Блин, ну я его уже не вижу. Тедди! Ага, вижу. Блин, уже у самого озера бегает. Тут где-то гуси какие-то кричали. И вообще какие-то стуки, трески. Как будто кто-то что-то делает. Или это просто деревья так трутся, не понимаю. Тедди! Вот же непослушный. Сегодня какой-то он непослушный. Возле воды так ветрено прям. Если бы было течение, то тут бы такой, наверное, заметный вообще вал был. Так, ну, есть какое-то волнение, конечно, на озере. И не сказать, что прям сильное. Можно даже на лодке кататься при желании. Собакин так и хочет в воду залезть. Тедди, не надо! Эй, будешь мокрый потом. Водяная собака. Нравится ему это, видимо, дело. Всех ворон перепугал, блин. Еще когда вперед меня бежал, я слышу, вороны раскаркались. Сейчас мы сюда пришли уже вдвоем, так они вообще не унимаются. Ну, люди ходят. Чего-то носят. Тедди. Идем домой. Эй.
Тедди, хватит уже вынюхивать всякое. Идем домой. Идем. Идем домой. Дома нас ждет завтрак. Что-нибудь горяченькое. Что-нибудь вкусненькое. Идем. Эй. Блин, тут же столько всего немеченного. Надо же работать. И главное, бегает вот так вот, все вынюхивает. Такой деловой, как будто у него там прям супер-пупер нос. Дома бывает, что-нибудь, еду какую-нибудь на пол уронишь, там какую-нибудь крошку. И знаешь же, что она где-то упала, лежит. Ну и зовешь его. Тедди. Но он обычно даже и сам приходит, когда слышит, что что-то упало. Но если не приходит, зовешь, говоришь, Тедди, тут что-то упало. Но он уже понимает и где. Иногда сразу находит, иногда, но носом своим водит, но никак не находит. Уже ты видишь, где она упала. И он, вокруг да около. Ты говоришь, да ё-моё, да нафиг тебе нос вообще? Что это за собака такая? Вот здесь лежит. Он такой, да, точно. И оп, забирает. Уже у него насморк бывает, или, не знаю, из-за чего бывает, не чувствует, или у него какая-то слепота к некоторым запахам, может. Или, может быть, просто, что едой пахнет в этот момент. Как бы то, что я ем. И этот запах везде, и поэтому, может быть, он тоже плохо его чувствует. Фиг его знает, но иногда вот у него такое бывает. Какой-то прикольный столбик мы здесь встретили. Он похож на... как километровые столбы стоят. И показывают расстояние до ближайшего там этого почтамта. Но здесь вроде как никакой дороги нету такой проезжей. Что он показывает, этот столбик? 257, 152. Может, какой-нибудь лесной? Или, фиг знает, что он тут может показывать. Тут ни линии электропередач, ничего такого нету, как бы. Что за цифры такие? Непонятно. Обошел его с этой стороны, тут уже 258. Тут, наверное, будет... Нет. 153. Вообще непонятно. 153, 258, 257. 152. 152, тогда понятно. 152, 153, 257, 258. Все равно непонятно. Петька нашел какую-то тропинку. Тут что-то бревнышки, веточки. Может, по ней можно куда-нибудь пройти. Какое-нибудь недоступное место. Нас так и тянет куда-нибудь. Найти себе приключений. Тедди, это все ты. Вечно тебя куда-то несет. Бревнышки эти скользкие. Я надеюсь, эта хрень скоро закончится. И что, оно вообще стоило того, чтобы мы сюда перлись? Оп. Оп, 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 оп. Так. Ну и еще чуть-чуть. Тут уже попроще. Прям как в аркаду какую-то играю. Тедди форсировал мостик. Или как там это называется. Короче, он перебрался. Осталось перебраться мне.
Куда мы забрались? Тедди, и куда мы пришли? Не-не-не, оставайся там, не ходи сюда. Перешел через мостик. Не ходи сюда! Эй, нельзя! Вот по такой вот ерунде я сейчас пойду. Так, блин, они крутятся. Ну ничего, потихонечку. Потихонечку. Нафиг, блин. Тут еще и вон, дырки какие-то в земле. Переступлю, чтобы не провалиться. Ну и все, и опять убежал куда-то вперед. Ну вот так вот у нас сегодня все видео и будет. Будем бродить и догонять Тедди. А, Тедька? Эй! Куда завел меня? Спрашиваю. Нормально же шли уже домой. Сейчас опять через какой-нибудь ручей еще придется перебираться. Но у него, кажется, никаких сомнений нет относительно того, куда он идет. Что он так смело бежит вперед, отбежит и смотрит, иду я за ним или нет. И как бы обычно он оглядывается и смотрит на меня и бежит ко мне. Но сейчас он как бы оглядывается и смотрит и ждет, иду ли я за ним. Вот. Как бы он меня ведет куда-то. Говорит, давай, я тебя выведу. Блин, а вот здесь сколько деревьев, выдернутых с корнем. Это просто кошмар. Ого-го. Кажется, что у них, когда они в земле стоят, кажется, у них там, блин, что корни должны быть такие толстые, как тросы, и держатся деревья прямо ими за землю. А вот эти вот вывернутые лежат. Блин, там такие корни, как будто ты цветок дома пересаживаешь. Такие вообще маленькие какие-то, непрочные. Ну да, их там как бы много. Но если эту всю землю оттряхнуть, то там, мне кажется, вообще будет так себе. Очень скромненько. Неудивительно, что они падают. Надо крепче держаться за землю. Так, ну мы сперва свернули направо, а потом мы свернули налево. Так что в итоге как бы наше прежнее направление должно было сохраниться. Так что, и мне кажется, Федор выведет меня в город. Тоже похоже на шум машин слышится. Ну или он меня просто к дороге какой-то ведет. Но мне кажется все же, что он правильно меня ведет. Где-то отсюда мы начинали наше путешествие к озеру. И если я не ошибаюсь, он должен вывести меня туда, на горочку, где место отдыха. О, уже бежит обратно ко мне. Засомневался, потому что тут еще какая-то дорожка появилась. Еще одно направление, куда бежать. Ага, сходил, проверил туда. Ему там не понравилось. Ладно, движемся дальше. Да, сегодня Петька меня выгуливать решил. Ну, ладно, предоставим ему такую возможность. Пусть поводит меня. Ну что, Тедди? Что-то ты подозрительно смотришь туда в кусты. Через кусты мы не пойдем. Давай уже по дороге веди меня. Опа. Нет, Тедди меня завел куда-то не туда. Потому что с правой стороны я вижу озеро.
Очень интересно. Это же озеро. Ну, по крайней мере, вода какая-то. Тедди? А, Тедди? Ты не хочешь мне ничего объяснить? Эй, иди сюда. Экче. Тедди. Подойдем-ка посмотрим, куда это мы зашли. Да уж. Нет, хорошо, что у меня с собой есть пауэрбанк, у меня есть с собой GPS, я могу включить, посмотреть, где мы шаримся. Но я пока этого не делаю, все же пытаемся угадать сами, куда мы забрались, где мы шаримся. Что это за озеро? Это мы обошли то озеро как-то, ну блин. Нет, мы не могли обойти его кругом. Как бы мы это сделали, когда мы шли от него и поворачивали куда-то совсем в другую сторону. По идее, я думал, что по правую руку от нас идет дорога. Идет дорога оттуда с дач. Ха-ха, это озеро. Маленькое какое-то озеро. То есть мы зашли вообще куда-то не туда. Тедди! Тедди! Ну ладно, продолжим все-таки двигаться в том направлении, в котором двигались. Куда-то там мы выйдем, там дорога. Сейчас я поверну просто подойти к озеру. Покажу его хотя бы. Вон оно. Озеро-то совсем маленькое. Значит, это мы не то озеро обошли. Эй! О, блин. Тедди, у тебя случайно не Сусанин фамилия? А? Куда ты завел меня? О, собака лает справа. Она там где-то и лаяла в прошлый раз справа. Значит, мы туда идем. Эй, нельзя! Блин, воду с лужи пить нельзя. Так. Ну что, вернулись мы обратно на какую-то дорожку. Пойдем по ней. Ну, тут видно, люди шарятся. Вон какие-то пакеты валяются. Бутылки. Кто-то тут ходит. Вот он, смотрю. Лесники деревья пометили. Вон, красным это плохо видно. Вот тут лучше видно. Где оно? И... Ну, вон, короче, вон. Оранжевой краской помечает, наверное, то, что надо срубить по какой-то там причине. Там вообще вот, блин, целое слово какое-то написали. Непонятное. Так, ну каких-то двух женщин встретили. Впереди нас идут. Значит, все-таки мы идем правильно. Мы идем правильно. И Федька меня куда-то да выведет. Сперва куда-то завел, теперь надо выводить. Ну, блин. А может... А нет. Просто подумал, что, может быть, это озерцо. Там мы как-то один раз пытались к нему пробраться. Но оно было по ту сторону дороги. А мы дорогу не переходили, поэтому... Нет, это какое-то другое озеро. Ну, тетеньки как бы не удивились тому, что мы здесь с Собакиным шаримся. Так, смотрели, что между собой обсуждают. Единственное, что посторонились так. Отошли в сторону, как будто я, не знаю, там на мотоцикле еду. Они и так стояли не посередине, то есть я мог свободно пройти, но они вообще прям в сторонку так отошли. На всякий случай, видимо. Ну, я иду с селфи-палкой.
Поводок у меня на шее висит. Ну, как через шею. Ой, там еще какая-то грязь впереди. Ну, они так на всякий случай отошли в сторонку. Но Тедди продолжает уверенно бежать вперед. Ему вообще все пофигу, я смотрю. Бежит и бежит он. Эй! Куда-то он меня ведет. Блин, ну я уже вообще есть хочу. У меня же есть шоколадка с собой. Че я туплю? Вот я вечно о чем-нибудь забываю. У меня с собой что-нибудь есть, а я то перчатки не одену. Сегодня перчатки одел, сегодня я умный. Так, сегодня про шоколадку забыл. Блин, у меня же в сумке с собой есть шоколадка. Надо подкрепиться. Поделился с Тедькой тоже шоколадкой. Он ее что-то носит, он никак съесть не может, думает. Он вообще не любит грызть. Грызет только кости. Вот кости он понимает, что надо грызть, а там дашь ему сухарик или еще что-нибудь, он такой, он почему-то его не любит грызть. Он и еду свою всю слизывает. Так. Вот мы и пришли. Ну понятно, куда мы забрались теперь. Он меня увел просто сильно вправо. Вот на дорогу. Эй! Эй! Телефон показывает, что у меня быстрый разряд батареи. Ну, конечно. Камера включенная постоянно. Мы с ней как-то гуляли уже здесь. Вот это вот такой холмик небольшой, на котором сейчас стоим, я помню. Там, если немного дальше пройти, то дачи уже начнутся. Ну, люди ездят на велосипедах, пешком тут ходят, машины. То есть едут люди к себе на дачу. А мы добрались сюда просто по другой стороне. По той стороне проезжей части. Там мы ни разу не ходили, но мне всегда было интересно там пройтись. Узнать, что там, как там. Но отсюда, когда смотришь, то там видно, что как бы все там такое заросшее. Какое-то там все поваленные деревья, мокро. Ну, что там никак не пройдешь. А Федор вот нашел путь. Я вообще не понимаю, как мы обошли на самом деле. Потом приду домой, открою карту. И посмотрю все-таки. Опять какую-то тропинку нашел, блин. И уже хотел опять через дорогу бежать. Вот, блин. Ну, там уже вообще не знаю, куда эта тропинка ведет. Нельзя! Тедди! Эй! Сейчас возьму тебя на поводок, если будешь так себя вести. Машины тут ездят. Нельзя выходить на дорогу. Эй! Эй! Экче! Эк! Когда машина стала подъезжать, так он понял, что нельзя туда бежать. Все, побежал уже по дорожке. Проезжую часть уже не думает. Хулиган такой. Какая обманчивая бывает дорога. Кажется, что ты прошел совсем ничего. Но действительно, мы шли с Тедди к озеру. И получается, мы вышли, ну, прям на краю города. Мы вышли к озеру и повернули туда, в сторону города. То есть мы пошли ближе к городу. Потом мы вернулись. Мы вернулись не той дорогой, которой мы туда шли, а просто прямо от озера пошли прямо к городу. Напрямую там была эта просека. И вот мы пошли по ней. Пошли, как бы мы должны были выйти прям где-то в... к домам. Не на краю города. Но
Тедди чуть-чуть повернул вправо. Чуть-чуть повернул вправо. Ну, сколько я там шел-то по этим... по этим мостикам. Не мостикам, а накиданным веткам. Совсем ничего. Потом в одном месте мы перебрались через ручей. Тоже там было совсем ничего. Ну, как бы совсем ничего, мы отошли вправо. Отошли вправо, потом повернули налево. И уже шли, опять как бы должны были еще глубже в город зайти. Но вместо этого мы оказались практически возле дачи. Как так получилось, не понимаю. И даже если по времени посмотреть на видео, да, сколько мы шли от озера и сколько мы сейчас уже возвращаемся по вот этой вот дорожке от дачи. Блин, гораздо больше расстояния прошли. То есть, если бы мы столько шли там по этим всем кустам, по этим мокрым кочкам, то, блин, мы задолбались бы. Как мы забрались туда, непонятно. Я прям вот приду домой, открою Google карту и буду это все рассматривать. Потому что мне хочется это понять. Ну, а тут мы уже почти в город пришли. Еще немного и будет идиллия. Ну, как-то отель я вам показывал. Идиллия. Так вот, мы сейчас идем прямо на него. Вот этот ручей, через который мы перебрались. Мы вот сейчас к нему подходим. Ну, как-то через него перешли. Ну, по тем бревнышкам, которые крутились, а больше я не знаю как. Вот он. Еще чуть-чуть, и будет ручей. Вон уже мостик видно через него. Но если бы со мной не было телефона, то я бы, конечно, так смело не расхаживал. То, что у меня всегда под рукой есть карта, и которая покажет мое местоположение, это прям такую уверенность вселяет, и смело бродишь везде. Единственное, что как бы сколько ты времени на это потратишь, на эти все хождения. Как бы не проходить бы там весь день до ночи, если слишком далеко забредешь. Или там вдруг погода испортится будет. Дождь, снег там какой-нибудь ненастье. Тогда да. Тоже, блин, все эти похождения такие могут боком вылезти. А насчет того, что заблудиться, нет. Когда со мной есть телефон с картой, вообще никаких опасений нет. Ну вот мы и вернулись в город практически. После всех этих блужданий нашли мы, наконец, верную дорогу. Как там где-то читал, чтобы найти верную дорогу, надо сначала заблудиться. Ну вот мы немного заблудились и потом все же нашли верную дорогу. Вон же город. Еще 15 минут и мы будем дома. Шоколадка прям, блин, взбодрила. Прям и желудок успокоила. И так сил придала. Хотя мы, блин, всего-то по такому маленькому кусочку с Федькой съели. Ну, не знаю, как Федьке она дала, какой эффект. Но на меня прям такое заметное воздействие произвела эта шоколадка. Но тут уже сейчас пойдет наш путь вдоль дороги. И, блин, сейчас сегодня будний день, ездят машины, вон, трактор какой-то чего-то убирает. То есть будет шумно, будет ветер, там еще такая открытая сейчас местность. Там продувает постоянно эту улицу. И будет шуметь в микрофоне. Поэтому я уже не буду там ничего записывать. Я желаю вам хорошего настроения. Спасибо, что смотрели это видео. Что бродили с нами вокруг озера. Заблудились, блин. Но все равно мы вышли вместе с вами. Вот. Я желаю вам хорошего настроения. Подписывайтесь на наш канал. Неизвестно, куда нас еще занесет. И вы можете это увидеть. Ставьте пальцы вверх. И до следующего видео.
Пока-пока.